читал, и представьте, что в юности даже в те края прокатиться мечтал. Все летят и летят самолеты, разлетались они неспроста. Люди едут в Тикси на работу, обживать нежилые места. Сквозь туманы студенного моря все идут и идут корабли. Все сюда, все в Тикси, в новый город, к аргонавтам далекой земли. День пройдет, ночь полярная ляжет на безмолвные сопки Тикси. Если слаб ты характером, скажем, лучше ноги свои уноси. Стужа зимняя здесь беспощадна, и пурга не пурга, а Содом, но в Тикси все в порядке, все ладно, каждый занят привычным трудом. И в какие бы дальние дали не манила дорога меня, все обратно сюда прилетали. Прилечу, вероятно, и я. Загрущу по далекой сторонке, по снегам буду белым тужить. Ах, Тикси, то угрюмый, то звонкий, без тебя невозможно прожить. Мелкого белого снега просматривается небольшой поселок. Это Тикси. Этот арктический поселок расположен далеко от большой земли. Как обычно говорят сами тиксинцы, далеко от материка, на берегу моря Лаптевых. В переводе с якутского языка слово «тикси» означает «место встречи». И действительно, в Тикси приезжают люди со всех уголков нашей страны, люди всех национальностей. Разницы нет, кто они – русские, эстонцы, белорусы, армяне. Порт Тикси гостеприимно встречает всех. В детские годы все мальчишки бредили Арктикой, восхищались героическими подвигами знаменитых полярников, мечтали вырасти и стать им достойной сменой в освоении неведомой тогда и потому еще больше привлекательной Земли.
1932 год – год основания поселка Тикси. Улицы поселка носят имена людей, которые посвятили свою жизнь освоению и развитию этого сурового, но прекрасного края. Прошло более 60 лет с тех пор, как из небольшой полярной станции, которая размещалась в деревянном валке, вырос большой красивый поселок с высотными благоустроенными домами. Одна из первых улиц поселка названа Морской, в честь моряков, получивших арктическое крещение в схватке со льдами. Большим вниманием в Тикси окружены дети. Кроме светлых, теплых и благоустроенных детских садов, яслей, школ, в Тикси к их услугам замечательный дом пионеров, различные любительские секции, кружки, клубы. Полярников обслуживают специализированные магазины, в которых представлен широкий разнообразный ассортимент товаров и продуктов питания. С местного узла связи можно заказать переговоры и отправить корреспонденцию в любой город. Система «Орбита» позволяет жителям поселка и района смотреть не только центральные, но и программы 9 канала местной студии телевидения.
Центральная районная больница оснащена современным медицинским оборудованием. Работники районной больницы вовремя окажут помощь всем, кто в ней нуждается. Снег серебрится, скрипит под ногами, будто просторы поют, а за поселком суровые сопки, как вечные стражи, встают. Иду по поселку, любуюсь домами, один за другим вырастают они. Ты видишь, как солнце ярко сияет? Вокруг, мой друг, посмотри, все сделано это руками, твоими, моими, его. И если мы скажем, построим, достигнем тогда мы всего. А в конце апреля белые ночи окончательно входят в свои права. Каждый уголок нашей необъятной планеты прекрасен, и все же незабываемым чудом остается в памяти безмолвный, удивительный северный край.
В залах музея можно полюбоваться великолепными картинами, эстампами, произведениями графики, скульптурами, поделками из кости и дерева. Музей посещают не только жители нашего района и республики, но и зарубежные гости. Тиксинская школа искусств тоже является гордостью нашего района. Здесь юные тиксинцы учатся понимать прекрасное. Преподаватели с любовью делятся секретами мастерства. В зале школы искусств интересно проходят концерты, музыкальные вечера, конкурсы. Учащиеся школы часто выступают перед тиксинцами, и благодарные зрители не остаются равнодушными перед выступлением юных артистов. Малое предприятие «Надежда» круглый год обеспечивает жителей поселка необходимыми продуктами питания – молоком, творогом, сметаной. Все в Тикси делается для того, чтобы люди не чувствовали себя оторванными от большой земли.
Только так можно жить в нашем суровом крае. Порт Тикси называют морские ворота Якутии. На скальной глыбе перед управлением порта лежат два скрещенных якоря с установленным между ними судовым колоколом. Эта незатейливая композиция является памятником мореплавателям, ученым-исследователям, первооткрывателям Арктики. Многие десятилетия самоотверженные энтузиасты познавали ее секреты, чтобы проложить по Северному Ледовитому океану морскую дорогу. Сколько героических усилий и настойчивости, мужества и упорства стоило мореплавателям, чтобы сегодня транспортные суда могли совершать по морю Лаптевых переходы. Ну и какой же север без якутской строганины?
Снега и облака, куда ни глянешь, ни исп, ни палисадов, ни берез, ползет по тундре бедолага-стланник. Он никогда не встанет в полный рост. Дежурят круглосуточно метели, на лозее, чукачи, харчи, безлюдье. Можешь день идти, неделю, но вот яранга полно, не стучи. Входи смелее другом, сыном, братом, ты в тундре, значит, каждому родня. Бери кусок горячей оленины и кружку чая, дымного, с огня, вступая в неторопливую беседу о важенках, о заготовке дров, на непогодь февральскую посетуй или молчи, порой не нужно слов. И сердцем ты почувствуешь, как будто всю жизнь прожил в пастушеском мирке. О чем там чукча, говорит якуту на северном гортанном языке. Хозяйка подольет густого чая, подбросит щепок в тихий костерок, и пес лохматый, гостя привечая, доверчиво разляжется у ног. Кругом снега, высокие, густые, 5 человек на 100 студеных верст. Ты и такая мне нужна, Россия, без исп, без палисадов и берез.